Всем привет! Сегодня видео будет о ремонте Chevrolet Нивы, замена гидрокомпенсатора и распред вала. Не знаю, в чем причина. После залива масла Lukoil Super или Люкс застучали клапана. Ну как клапана, клапан один. Вот конкретно вот этот вот. В данном случае уже все снято, все подготовлено к установке. Было принято решение снять клапанную крышку. В результате снятия клапанной крышки на вот этом гидроке был зазор. Ну, думали, заменим просто гидрокомпенсатор, и на этом все закончится. По итогу мы имеем после снятия распредвала, видим выработку, громадную выработку. То есть тут, блин, зазор миллиметра 3. Причем не только на этом кулачке, но по сути прощупывается зазор даже вот на всех. Вот этот целый, вот этот тоже маленько поеденный. Короче, половина, в основном поеденный весь распредвал. Было принято решение замены распредвала и, соответственно, рокеров. Вот что произошло с рокером. То есть рокеру трындец. Либо качество металла такое, машина новая, 60 тысяч пробег на ней. Либо качество металла, либо масло Lukoil Super или Люкс, как оно там называется, сейчас посмотрю. До этого машина всегда ездила. Вот такое масло было залито. После этого начался стук. Наездила на нем 3000 километров. До этого использовалось масло Shell Helix 10В40. На машине стоит подогреватель, поэтому все работало хорошо. Прежняя машина отъездила 100 с чем-то тысяч без каких-либо проблем с двигателем. Вот данным первый раз я с этим лично сталкиваюсь, вот с такими вот нюансами. Выработка конкретная. Ну все, всем спасибо за просмотр. У кого какие предположения по поводу выноса такого. Либо из-за гидрокомпенсатора неисправного, либо из-за масла. Но говорю еще раз, что стук появился только после смены масла через 3000. Я бы не рекомендовал лить масло Lukoil Люкс в этот двигатель. Лучше переплатить чуть больше. Есть Genesis, в принципе, нормальная. И, видимо, оно не подходит для Евро 5. Да, вообще, наверное, для двигателей с гидрокомпенсаторами. Поэтому вот так вот. Будьте аккуратны, не покупайте то масло. В принципе, сейчас что? Меняем рокера, меняем распредвал. И все собираем. Ничего тут сложного нет. Обязательно затягиваем. Будем все это, будем сажать вот это все на гидрокомпенсатор, на клей, на резьбовой герметик. Ну и все, в принципе. Все, всем спасибо. Всем пока.